Коли відносини вже дійшли певного ступеня довіри, так, і е, з'явилися перспективи, що відносини будуть продовжуватися, було б доцільно е, сформувати конструктивний діалог зі своїм чоловіком, запитати, чому в нього такі відносини з батьківською родиною, так, і можливо навіть ініціювати знайомство з його родиною. так? Це безусловно, так. І я вважаю, що, в желание познакомиться с его родителями, с его семьей, больше узнать о нем. Оля сама, как бы, да, она в ряде случаев занимает слишком независимую позицию. И вот эта слишком независимая позиция ей мешает решать вопросы взаимоотношений с Андреем. Не обязательно должны быть обвинения в адрес свекрови. В конце концов, свекровь имеет право на свою точку зрения. Ну, она могла рассказать о своих чувствах, о своих трудностях, о своем состоянии, о том, что для нее это слишком тяжело. И невозможно здесь оставаться. И это травматично и для родителей Андрея, и для нее. И я так понимаю, что он мог бы чувствовать какой-то дискомфорт от того, что человек, которому он дорожит, вот эта воля, так... Так переживают эту всю ситуацию. Эта ситуация могла решиться раньше, если бы у них действительно были близкие отношения. Я понимаю, что здесь много факторов, которые затрудняли создание этих близких отношений. Это не только какие-то вот такие характеристики Андрея, но и личные особенности Оли, которые тоже здесь сыграли. Определено. Тобто ми маємо сказати, що ці жахи про свекруху, це не є причина проблем у родині. Проблема тут у особистісних особливостях цих двох людей, Олі та Андрія, так? і якості їх відносин між собою, так? Безусловно, люди які держать близькі отношения, даже сказала так, люди, у которых є ці близькі відносини, люди їх оберігають. они э, очень ими дорожат. это что-то такое очень ценное и э -э, если эти близкие отношения есть люди стараются не дать никому э, каким-то не знаю там, близким другим родственникам да эти отношения испортят. по-настоящему близких отношений может быть в этой пары не было. И я думаю, что в общем-то ее же никто не вынуждает жить в таких действительно невозможных, условия. Я понимаю, что, может быть, ей было бы легче жить отдельно и, может быть, с Андреем встречаться на какой-то другой территории как-то… Абсур... они могли бы обсуждать эти вещи вне родительского дома. Я думаю, что это, безусловно, было бы более полезно, чем обсуждать это все в той обстановке. И я на самом деле не знаю, какой прогноз у этой ситуации, потому что на мой взгляд для Андрея каким-то образом подсознательно эта ситуация как-то приемлема, она вот для чего-то ему нужна эта ситуация. Если, может быть, он почувствует реальную угрозу потери отношений с Олей, может быть, это заставит его понять, что на самом деле. Мама мого чоловіка повторює йому: дружин може бути багато, а мама у тебе одна. Ці слова, перш за все, ранять мене, але свекруха на мене не звертає уваги. Аліна 30 років Золочев. Я могу сказати, Алені, що. Ее ситуация она очень типична. Здесь нужно, как мне кажется, с пониманием подойти вот к поколению наших свекровей, людей, которые, ну, я знаю, работали в стране, где, в общем, человеческое благополучие действительно, может быть, еще не является какой-то такой устоявшейся ценностью и женщины, допустим, да, вот возраста свекрови Алины, да, вот, которые, я знаю, <свят> имели маленький, очень декретный отпуск, должны были очень рано отдавать ребенка в ясли, одновременно работать, одновременно зарабатывать каким-то очень тяжелым трудом, очень незначительные, по сути дела, вещи, которые, в общем-то, прожили жизнь которые они мало видели хорошего, и которым действительно жизнь отнеслась несправедливая. Знаете, вот они как-то пытаются, эти женщины, отстаивать что-то, для чего они жили. Да? Вот она родила, воспитала сына. Она для этого очень тяжело работала, и в общем ничего в жизни она больше не имеет. Никакого-то материального благополучия. А что она имеет в этой жизни? Вот она имеет этого ребенка, которого она вырастила и которого она идентифицирует с собой, считает своим продолжением и не может представить своей жизни без него. И она, да, вот она таким образом на это реагирует. И, в общем, кто может сказать, что они не имеют права, вот эти люди, эти свекрови на такие чувства? Да, мы знакомимся, влюбляемся, хотим выйти замуж, да. Какие-то построить отношения с людьми, у которых есть родители. Это объективная реальность. И пытаться понять этих родителей и по возможности построить с ними нормальные отношения. Это единственное, что мы можем сделать. Живемо всі під одним дахом, як знайти спільну мову зі свекрухою, коли вона вже навіть власного сина не любить, бо не весь час конфліктують. Оксана 36 зміїв Я думаю, що в цьому випадку краще все-таки сказати можливість віддільного проживання. Це, це може бути, кажеться, не таким Але На самом деле це грає дуже велику роль. Люди чувствуют себя более самостоятельными, более свободными, более ответственными. Они быстрее как бы, приобретают какую-то зрелую позицию. Платя за независимость очень большие какие-то деньги, да, очень дорого платя за независимость. Тем не менее, люди приобретают гораздо больше. Живемо зі свекрухою. Вона та відчим чоловіка критикують все, що я роблю. Як народилася донька, то взагалі немає спокою. Жаліються чоловікові, ніби я за дитиною погано доглядаю. А він потім мене звинувачує, що я погана мама. Аліна 25, Красноград. Це типічна проблема. І ця проблема заключається в такому, може бути, соціальному контексті, не тільки психологічка, но соціальному контексті. В том, что вот женщины, скажем, бальзаковского и после бальзаковского возраста имеют, не находят, может быть, да, или мало имеют, да, каких-то вот таких возможностей для самореализации именно в этом возрасте. Какие-то возможности жить своей жизнью, своими целями, своими интересами, не знаю, своей работой, какими-то своими планами вот у нас в рамках как бы, наших каких-то традиционных таких, ну, в нашей стране, да, на Украине, да, вот этих представлений, если у тебя, ну, скажем, твоя дочь или твой сын завели детей, ты уже должна быть только бабушкой матриархальных каких-то еще вот таких традиций. Самая старшая женщина в семье, она как бы является самой главной до нашей эры, понимаете, да, вот она является самой главной, и она определяет, как, что должны делать, так сказать, другие женщины в этой семье. Конечно, есть и такие модели, да, ну, как бы устройства семейной жизни, но все-таки, скажем, более такая продуктивная, продуктивная модель семейной жизни заключается все-таки в разделении, в раздельном проживании э, поколений, когда действительно вот каждое поколение может решать свои задачи, помогая друг другу. Это не значит, что они должны отказаться друг от друга. Они помогают друг другу, да, они поддерживают друг друга, они решают свои задачи. Знаете, а представление о том, что родители, контролируя жизнь своих детей, тем самым сделают их однозначно более счастливыми, эти представления не оправдываются, они не оправдываются. Эти представления приводят к тому, что дети, будучи уже фактически взрослыми, инфантилизируются, не берут на себя ответственность за свою жизнь, и, и их жизнь становится менее продуктивной. Если свекровь ведет себя таким образом, это значит, что действительно вот свекровь пытается какую-то вот модель матриархальную такую, да, в отношениях реализовывать. Но, тем не менее, эта женщина свекровь, она живет в современном обществе, и она видит другие модели. И, может быть, стоит подумать о том, почему она до сих пор рассматривает и своего сына, и свою невестку как детей, которые нуждаются в том, чтобы их водили на ночах. Может быть, стоит подумать о том, что сами эти взрослые дети, и Алина, и ее муж, делают такого, каким образом, да, вот они сами поддерживают у свекрови у представление о том, что они еще недостаточно самостоятельны. Сімейне життя шлях складної роботи не тільки двох людей, чоловіка та дружини, але й двох їх родин. Якщо ж родина чоловіка проти вас, а він підтримує їх чи займає пасивну роль, дізнайтесь взагалі про його відношення до вас. А ми чекаємо на ваші історії та питання за милом, що ви бачите зараз на екрані. Життя ще простіше. Не прощаємось.